30% неопределившихся не учитываются в этих раскладах, именно на них их поле должны играть новые электоральные партии. Как добиться успеха? Результат известен благодаря вот тем событиям, которые называются этой самой арабской весной, революцией. Как там эти новые силы захватывали электоральное поле? Очень просто. Ну, есть там эффект 13-й обезьяны, да, знаете, что, или там 40-й его называют, что если там какое-то количество обезьян повторяют одно и то же действие, да, там оно распространяется в сообществе автоматически. Мы недалеко ушли, и арабы, и другие народы недалеко ушли от наших предков, примерно от 2 до 5% людей, высказывающих одни и те же взгляды, вот, достаточно для того, чтобы их взгляд, значит, распространяться лавинообразно. И захватили это самое 30% неопределившееся большинство. Что для этого нужно? Чтобы эти люди были новыми, потому что, извините меня, примелькавшиеся лица политиков, колебавшихся вместе с линией партии, к сожалению, не вызывают электорального энтузиазма, о чем свидетельствуют цифры явки крайне низкие. Вот. То есть есть надежда, что в этих новых партиях появятся эти самые 2-5% людей, что от них требуется, вот, собственно, высказывать понятные электорату взгляды и стойко их придерживаться, не идя ни на какие компромиссы. Хватит у них на это политической воли, мы увидим, изменения не хватит. Ну, результат тут мои коллеги предсказали. Ну, а жесткий курс, который вызвал споры сегодня? О чем речь? Вы верите в эти цифры 65% и в том, что население, в общем-то, Я верю, что если добавить в бочку меда ложку дерьма, мы получим неаппетитную субстанцию. Именно это блестяще было проделано на наших глазах. Никакого отношения к качеству ни меда, ни дерьма это не имеет. То есть это чисто политический эффект? Это политехническое, абсолютно. Вот, поэтому, во-первых, национализм в России очень сильно отличается от германского. А во-вторых, как здесь уже было сказано, 96% населения Нижегородской области это русские. Обвинять этих людей в том, что они хотят что-то ужасное сотворить, вы знаете, я думаю, что если нижегородские националисты у нас появятся в наших органах власти, простите, Родина у нас была. Что-то мы за Родиной не замечали никаких там каких-то кошмаров. Более того, с коммунистами она почему-то не дружила. Это демонизирует уже ее. Да, я считаю, что это такая очередная демонизация. Ну, знаете, у меня кроме отвращения, вот именно поэтому я такой неаппетитный пример привел.